Это программа «Актуальное интервью». В студии Иван Лазаренко. Здравствуйте. Самую необычную скульптуру страны выбирали накануне россияне. Примечательно, что одним из финалистов конкурса, организованным сервисом поездок и путешествий tutu.ru, был и памятник в Якутске, памятник дворнику. О том, какой памятник и в каком городе удостоился звания самого необычного, мы узнаем у руководителя проекта «Скульптура» Сергея Пищулова. Сергей, здравствуйте. Добрый день. Ну и давайте скажем тем, кто еще не знает результаты, какой все-таки памятник в каком городе назван самым необычным и сколько голосов он набрал. На данный момент мы имеем первую позицию у памятника тувинской письменности из Республики Тыва. Он набрал чуть более 31 тысячи голосов в финальном голосовании. На втором месте расположилась скульптура «Свидание» из города Курск. Однако на данный момент мы не можем назвать имя победителя, потому что итоги голосования проверяются администрацией ВКонтакте на предмет всевозможных накруток, каких-то нечестных способов борьбы. Но предварительные итоги таковы, что на первой позиции у нас на данный момент находится памятник Тывы из Республики Тыва. Ну а насколько активная борьба развернулась среди претендентов и были ли во время голосования какие-то явные фавориты или постоянно ситуация менялась? Ну, были фавориты. Самое интересное происходило в первые и в последние дни. В первый день активно включились практически все скульптуры. Финально их было 10 из 10 регионов нашей страны. И в первый день было 3 лидера. Это памятник тувинской письменности, памятник Комару из города Ноябрьска, Ямало-Ненецкого автономного округа и скульптура «Свидания». Но на протяжении последующих 12 дней в лидеры вырвался памятник тувинской письменности, и его постоянно преследовал памятник Комару. Так продолжалось до вчерашнего дня, когда памятник из Курской области «Свидание», он начал набирать обороты. Вся Курская область, по-моему, голосовала, и чуть-чуть не хватило курянам, чтобы обогнать памятник из Республики Тыва. Ну а скульптура Комара, Комар – хранитель Сибири, если быть точным, полное название памятника, он где-то к середине вчерашнего дня уже отвалился из числа лидеров и финишировал на итоговом 3-м месте. Но вот если говорить о голосовании, есть ли какие-то данные, кто голосовал за скульптуры? В основном жители тех городов, где они установлены, или другие города тоже были активны и голосовали за, ну скажем так, чужих? Конечно же, основную часть голосующих составили жители регионов, потому что было большое количество публикаций в СМИ, совокупно их сейчас более 1700, посвященных конкурсу. Но большое число голосов также было оставлено пользователями нашего сервиса, потому что мы рассказывали во всех своих каналах, в соцсетях, на YouTube-канале, при помощи email-рассылки о проведении такого конкурса, и видели огромную заинтересованность также и среди наших пользователей. В результате мы получили более 300 тысяч голосов совокупно на всех этапах конкурса. Там помимо финального этапа был еще длительный предварительный, так как 100 скульптур у нас принимало участие из 85 регионов России, и они были разбиты на 10 предварительных раундов. Отрадно, безусловно, всем якутянам, что памятник якутскому дворнику тоже вошел в финал. Расскажите подробнее, как отбирались все-таки претенденты на голосование и на победу? Это достаточно сложный процесс. Во-первых, мы подключили наше сообщество, наших пользователей, которые живут в самых разных уголках России и за ее пределами. И помимо наших пользователей в подготовке 100 самых необычных скульптур принимала участие экспертная группа внутри нашего сервиса tutu.ru. И таким образом мы отобрали 100 самых необычных скульптур из всех 85 регионов России. И в результате
мы можем заявлять о том, что наш конкурс действительно всероссийский, потому что от Калининграда до Чукотки и от Мурманской области до Республики Дагестан везде были у нас участники, и когда проходил отбор, мы совместно с нашими пользователями, мне кажется, изучили все возможные памятники, а их у нас не 1000. Так что можно заявлять о том, что мы очень-очень хорошо разобрались в вопросах скульптуры памятников России. Буквально недавно очень сильно повеселила, мне кажется, можно так сказать, история с памятником Аленка в Воронеже, который простоял буквально пару дней и по многочисленным просьбам был демонтирован. На ваш взгляд, если бы не демонтировали, могла бы эта Аленка участвовать в этом конкурсе? Я думаю, могла, потому что памятник действительно необычный, и он вызывает необычные чувства и у всех, кто его видит. И мы получили большое количество сообщений, почему же в нашем конкурсе не было Аленки. Но дело в том, что от Воронежской области, равно как и от всех других регионов России, отбор был проведен заранее, и Аленка появилась позже того момента, когда мы отбирали памятники, в том числе по Воронежской области. Совсем скоро будут подведены итоги. Скажите, а что получит победитель конкурса, когда его объявят? Когда будет объявлен победитель уже официально, мы отправимся в регион, к месту, где находится этот памятник, и привезем с собой уникальный кубок, который сейчас создается одним из российских скульпторов. Создается он в формате 3D. Дело в том, что у нас одна из главных особенностей конкурса — мы создали по каждой скульптуре 3D-модель, для того, чтобы каждый со своего смартфона, любого другого гаджета мог детально изучить памятник, скульптуру и после этого отдать свой голос за самый необычный. И итоговый кубок будет состоять из элементов всех 100 памятников, которые принимали участие в нашем конкурсе. Этот кубок мы отвезем к месту нахождения нашего победителя, вручим администрации, скорее всего, этого населенного пункта. Кроме того, мы организуем экспедицию вместе с рядом журналистов и расскажем о памятнике, который победил, и о регионе в целом. Ведь для нас этот конкурс не просто возможность рассказать о 100 необычных скульптурах России. Мы при помощи этого конкурса хотим, в том числе при помощи этого конкурса, хотим дополнительно рассказать людям о том, сколько всего необычного, интересного находится в нашей стране, и то, что путешествовать по России — это очень интересно и увлекательно. Кроме победителя, несомненно, и все участники конкурса также получили свои бонусы. Теперь все-таки россияне хотя бы их знают. Как вы думаете, будут ли жители страны стремиться увидеть воочию эти памятники? Мы очень надеемся, что ситуация действительно изменится, и проведение нашего конкурса будет стимулировать людей к посещению этих памятников. И в целом мы видим за последние месяцы, что интерес к скульптуре жанровой растет. Это и резонансный памятник Аленушке в Воронежской области, и памятник киту в Мурманской области, и было еще несколько примеров. И помимо конкурса, мы сейчас не активно про это говорили, но обязательно чуть позже раструбим через все наши каналы. Тот раздел на нашем сайте, который сейчас посвящен конкурсу, он превратится в энциклопедию необычных скульптур России, и каждый житель нашей страны или ее гость может зайти и посмотреть, в каких регионах находятся какие памятники. Кроме того, уже сейчас на страничке проекта art.tu.ru мы можем открыть карту, на которой будут отмечены все памятники, и мы можем посмотреть, где они находятся и как до них добраться.
Tutu.ru – это все-таки сервис поездок и путешествий. Есть ли какая-то аналитика, как в целом пандемия повлияла на внутренний туризм, и много ли стало тех, кто начал путешествовать по нашей стране? Да, конечно, пандемия очень сильно изменила рынок путешествий и целое мировоззрение людей относительно этого вопроса. Во-первых, люди стали планировать не так заранее, как это раньше было, свои путешествия. И сейчас мы можем наблюдать тот факт, что люди покупают билеты незадолго до своих поездок. Кроме того, естественно, в разы, в десятки раз сократился турпоток в другие страны. Да, сейчас из России можно выехать в ряд зарубежных стран, но количество туристов в сравнении с внутрироссийским количеством минимально. И мы наблюдаем рост внутрироссийского туризма, в том числе направлений, которые ранее не были столь популярны, потому что для многих массовые курорты, массовые направления сейчас означают дополнительную опасность, и люди начали еще в 2020 году, и мы уверены, этот тренд продолжится в 2021 году, будут выбирать менее тривиальные направления, и с этой точки зрения нам кажется, что в Якутию, например, туристический поток может увеличиться. И уже сейчас мы видим, что люди путешествуют по самым разным регионам нашей страны. Соцсети завалены в положительном смысле этого слова фотографиями, видео из удивительных мест нашей страны. Поэтому, как нам кажется, будет рост путешествий по не самым популярным на данный момент регионам в туристическом плане. Кроме того, сейчас растет спрос на авторские туры, и мы видим, у нас есть своя площадка с всевозможными авторскими турами, приключениями, экскурсиями, Tutu приключения. Также растет спрос на данный продукт. Что касается перевозок транспортных, то здесь тяжелее всего пришлось авиационной отрасли, и Международная ассоциация воздушного транспорта недавно заявила о том, что только к 2024 году рынок восстановится на позиции начала 2020-го, и сейчас мы наблюдаем, с одной стороны, большой кризис в этой отрасли, с другой, если мы говорим про пользователей авиационного транспорта внутри нашей страны, то сейчас упали цены на билеты, но с восстановлением отрасли они обратно вернутся к уровню цен начала 2020 года, ну и дальше продолжится стандартный рост. А вот кроме этого конкурса на самую необычную скульптуру, какие еще интересные проекты ваш сервис готовит для стимулирования внутреннего туризма? У нас есть огромное количество всевозможных полезных материалов. На нашем сайте есть большие разделы «Туту-сюжеты», «Туту-журнал», где мы, с одной стороны, рассказываем людям о последних актуальных новостях из мира путешествий, где какие ограничения в регионах России, в других странах, какие сложности могут возникнуть с перемещением из одного региона России в другой, новости транспорта. То есть мы стараемся давать актуальную информацию, давать ее практически каждый день. Это с одной стороны. С другой мы рассказываем и о всевозможных интересных местах. У нас есть раздел гидов по городам России, у нас есть большие материалы, посвященные отдельным аспектам туризма, таким как гастротуризм, туризм, посвященный малой авиации, этнокультурный туризм. И во всех своих каналах мы стараемся рассказывать людям
о России, о других странах, ну, о России в первую очередь сейчас, да, потому что люди в основном путешествуют по нашей стране. Кроме того, на нашем YouTube-канале выходит 2 шоу. Одно шоу под названием «Чек-лист», это совместный проект Тутуру Ростуризма и телеканала Брикс ТВ, где ведущий ездит по регионам России и рассказывает, что интересного можно посмотреть в каждом из них. Это относительно небольшие ролики, есть более такие детальные, с большим погружением. Это отчет разведки, где один из наших сотрудников ездит по интересным местам России, также о них рассказывает. И недавно мы запустили 3-е шоу Two Days, где также рассказываем о интересных городах и регионах. Так что на наших роликах в YouTube вы сможете увидеть самую разную полезную, интересную и просто необычную информацию о разных местах, видах транспорта по России и другим странам. Сергей, я благодарю вас за эту беседу. Спасибо, что ответили на наши вопросы. Желаю вам всего самого доброго. Ну и, конечно, приглашаю вас и ваших коллег к нам в Якутию, причем обязательно зимой. Спасибо. Обязательно приедем. Это была программа «Актуальное интервью». Но в конкурсе на самый необычный памятник мы сегодня разговаривали с руководителем проекта «Скульптура» Сергеем Пищуловым. Берегите себя, обязательно носите маски, дезинфицируйте руки и соблюдайте дистанцию в общественных местах. До встречи в эфире.